В воскресенье главному романтику Голливуда, сумасшедшему параноику и одному из самых обаятельных актеров Джонни Деппу стукнуло 50, с чем мы его и поздравляем. Джонни родился в небольшом американском городке в семье инженера и официантки. Еще с детства он не отличался веселым нравом, а в 15 его вообще исключили из школы, которую он ненавидел. После подросток жил в машине у приятеля, работал на стройке и даже сколотил свою рок-группу, а однажды по большой случайности он попал на съемочную площадку. Кошмар на улице Вязов, таким ужасающим был его дебют в кино. Отсюда все и началось. Участие в фильмах Тима Бертона и многих других именитых режиссеров сделали его одним из самых востребованных актеров, а звездный статус окончательно закрепил роль Джека Воробья в приключенческой франшизе «Пираты Карибского моря». Сейчас у этого некогда трудного подростка три номинации на «Оскар» и своя звезда на «Аллее славы» в Голливуде, а также поклонники по всему миру и неиссякаемое обаяние. Еще раз с днем рождения, молодой старик Джонни! Живи долго и счастливо!